Как в моей семье чихают? Я чихаю обычно в себя. Либо же мой чих прерывается фразой «Будь здоров». Ты что наделал? А ну иди сюда. Для таких отдельное место в аду. У мамы при всех чих принцессы. Апси. Ой, будь здорова. Спасибо. Но когда никого нет, то ее чих можно перепутать с тираннозавром. Аленка, не бойся, это я чихнула. Нет, не землетрясение, да. Если чихает младший брат, то все его слюни, конечно, полетят на тебя. Да ты пульверизатор свой закрывай, когда чихаешь. Ага. Ой. Вот и как с этим бороться. А вот тут стоит спасаться. Папа и его чих. О нет! Он сейчас чихнет! Спасайся, кто может! Вы думали, что вулкан начал извергаться, но это был всего лишь чих.